Две Honda Freed 2014 года установили водородные генераторы. Вот так это выглядит. H2 элемент 90-й. Газ поступает в баблер. Вот видно, как пузырится. И после этого он идет уже в мотор. Первая машина и вторая машина. Это только завели, стояла на улице. Получается, только-только запустили. Газу пока еще мало, только начинает выходить на мощность генератор. Дальше будет работать нормально. Выхлопа практически нет, идет только пар. Запаха абсолютно никакого тоже нет.